Приветствую вас на канале Олег Николаев Краски. Сегодня для клиента из города Киров для покраски лодки Казанка 5М2 собрали небольшой заказ. Приготовлены полиуретановые эмали 50% глянца, цвета по каталогу RAL 7004 2,5 литра, 5012 2,5 литра, отвердитель на весь объем. Дополнительно клиент заказал грунты эпоксидные по алюминию и разбавитель для эмали и грунтов. Если вам интересны мои видео, подписывайтесь на канал, также заходите на мой сайт, там больше информации и мои контакты.